Добрый день. Ко мне на прием обратились Наталья с супругом. И вот после уже лечения они пришли и хочу, чтобы рассказали о процессе лечения. Наталья, почему обратились к сомнологу, как нашли сомнолога? Ну, я хочу сказать, что я, в общем, очень много искала вообще симптомы, какие у моего мужа. Ну, как-то я хотела понять, думала, что он, ну, в общем, у него заболевание различный, сахар или еще какое-то. Но буквально в начале августа, в общем, проснулась и увидела передачу по телевизору. В общем, работал телевизор, увидела передачу доктора Мясникова, и он показывал аппарат, который одевается на голову. Я заинтересовалась, в общем, услышала о задержке дыхания. И поняла, что это у нас тоже есть задержка. Начала прислушиваться, начала объяснять, что вы там будете обращаться к врачам, вам будет назначать лечение, вам это не поможет, вам нужно обязательно пользоваться этим аппаратом. Он показывал, одевал его прям полностью. Все, сразу у меня мысли пошли, я говорю мужу, он говорит, ой, да ты что-то придумываешь, или, ты понимаешь, или мне кажется, ну, чувствую, что это, может быть, это наше спасение. Очень плохо себя чувствовала вообще. Да, Уже Игорь Николаевич, постоянно. да, это вот наш главный герой, Игорь Николаевич. Добрый день. Добрый день. Расскажите, пожалуйста, Игорь Николаевич, ваша профессия связана... Ну, водитель я. И мне очень было тяжело работать, знаете, я уставал, сильно уставал, спать хотелось, я не мог дождаться, пока отработаю, да быстрее к подушке. Подушка толком не помогала. Я не стою, как разбитая корыта, понимаете. Сейчас я вождение, вот сейчас еду, приехал к вам сюда за 200 километров, и вождение совсем изменилось у меня. Я шустрее стал разговаривать. Я вообще такой человек, знаете. Ну, в общем, сейчас жить начинается, хотеться мне. То была слабость, упадок сил, знаете, разговаривать лень было. Ну, сейчас я вот честно ехал сюда, думал, это лохотрон, не верил я, что так все получится. Ну, мне очень сильно помогла врач. Спасибо большое вам. Очень, я очень благодарен вам, честное слово. Спасибо большое. Будем продолжать лечиться и отслеживать вашу динамику. Спасибо. Спасибо.